Ну все, эвакуируемся мы из Рязани. Сейчас посмотрим, что мы намутили за 200 000 рублей. Да, Журавик, давай. Сейчас я сниму. Это у нас прихожая. Сейчас я сниму. Давай. Эти липучки надо снять. Это у нас ванная. Так. Это у нас туалет. Ну, понятно. Так, сейчас вот это все вывезем, естественно. Единого поэтому. Там все, да? Все. Ну, отлично. Это у нас кухня. Слушай, можно... Так, это надо снять будет. Сюда дверь еще попросили поставить. Чуть попозже, на той недельке. Карнизы, конечно, такие ужасные. Но эконом есть эконом. Вот так выступили мы. Все. Поедем в деревню. Всем привет.